Это Пролетарская 82. 82, да. На мостейке лежит. Куда? Вот у нас запустила крышу. Окно у кого-то было вынесло. Все вон болтается. На ужас. В МЧС позвонили, но они только в решении проехали. Кому-то вон машину повредили. Соседям. Там вон еще одна стоит. Наша, слава богу, не пострадала. Соседская тоже. У дома обороны на 95-м крышу оторвало. Буквально вот сейчас на глазах, вот, несколько секунд назад. Вообще капец, блин. Сейчас попробую приблизить. Кошмар. Вот она, собственно, крыша. Офигеть, в прошлом году ее только новую сделали. Вот такая вот фигня.